Друзья, всем привет! Вы на канале Гараж Плюс. Сегодня у нас воскресенье, и сегодня мы собрались съездить в магазин, в Леруа, в частности. Там кое-что купить в подарок. Вот, ну, чтобы нам туда ехать, надо, естественно, посмотреть уровень масла. Как вы помните, был я на ТО. Я привез свою канистру масла 4-литровую. И было у меня еще, оставалось с прежней замены, еще оставалось там какое-то количество масла. На ТО, как вы помните, я это все наблюдал, как делают. И я смотрел, что они залили масло все 4 литра. И больше ничего не подливали. Давайте посмотрим, сколько будет уровень масла при заливке 4 литров. Почему-то мне кажется, что он полный. То есть до верхней риски, что, конечно, странно. А нет, прям вот чуть-чуть меньше, примерно как у меня и было при замене. Ну да, ну и отлично. Сразу скажу, что я залил Супротек. Я это вам не показывал, чтобы вас не нервировать. Просто скажу, что я залил Супротек. Так, теперь запускаем двигатель. Так, вроде все нормально. Так, запускаем двигатель и гоним в магазин. При пуске двигателя обороты поднимаются около 2000, ну и потом потихоньку спускаются. Возможно, это сделано для того, чтобы маслонасос успел разогнать масло по системе. Вот сейчас держится на 1300. И прям потихоньку снижается. Ну вот, так как в гараже плюс 9, так что прогреется он быстро. Ну все, тогда прогреваемся и поехали. Сегодня у нас там выпал снег, правда чуть-чуть потеплело. Вчера было солнечно и сухо, сегодня уже насыпал снега, дороги будут и скользкие, и грязные. Ну все, погнали. Ну вот о чем я, друзья, вам говорил. Вон снег валит. Красота, конечно, но дороги-то будут грязные. А так здорово, прям повалил. Всю неделю была солнечная погода, а тут снег. Так, заехал я в холодный гараж. Тут надо мне кое-что посмотреть, ну а потом уже едем в Леруа.
Ну вот смотрите, что у нас творится на дорогах. Все в снегу. Еще не чистили, наверное. Хотя, может, уже и ночью почистили разок. Красота. Так, друзья, прокатились мы в Леруа. Заехали еще в Ашан, как всегда. Так, купили как его, газонокосилку. Купил вот таких разных приблуд. Это у нас стяжки, шайбы и кровельные эти болты. Это для того, чтобы вот тут я временно так вот приделал на такие капельные. Вот надо их заменить на этот помощнее, вот как здесь, чтобы не засыпало снегом. Ну и довернуть, где отходит еще. Вот. И еще надо мне повесить сюда светильники. Я вот купил светильники там светодиодные. Вот эти вот хочу их повесить, чтобы они здесь светили. Думаю, будут поинтереснее. Это у меня тут такой вот обогреватель инфракрасный. Кстати, хорошо обогревает, но, естественно, его одного не хватает. Так, градусов у нас минус 5,5. Так, друзья, прокопался я в гараже до 4:30. Вот у меня были вот такие вот лампочки, да. Я вот поставил вот такие длинные, светодиодные. Света, я вам скажу, прибавилось значительно. Почему я здесь не сделал? Потому что здесь у меня все на стяжках. Не знаю почему, потому что, может, не хватило у меня этот соединителя. Здесь у меня соединитель есть, я открутил, прикрутил провода, и все как бы нормально. Вот, ну вот 3 я поменял, 4-ю надо будет соединитель найти и тоже поменяю. Но вот она у меня есть, лежит. Вот она. Ну, света, конечно, значительно прибавилось, что очень радует. По поводу Аркана, что я могу сказать? Вот она простояла тут, наверное, часа 2, наверное. Все замело. Но все-таки какая же штука, это классная, этот фен. То есть я включаю, завожу двигатель, и моментально сразу идет теплый воздух на стекло. Я вот только завел, вон синяя лампочка еще горит, еще не прогрелась, а стекло уже оттаивает. Поставил я на 3-ю скорость, то есть вообще просто класс, здорово. В общем-то, вот и все, друзья. Так, друзья, добрался я до гаража, поставил машину. Что я хотел бы сказать? И все-таки генератор у меня тоже свистит на морозе. Я сегодня, когда завел около холодного гаража автомобиль, чтобы прогреться, был слышен этот вот свист генератора. Ну, возможно, это из-за того, что повышенная нагрузка на него идет. Потому что работала и печка, и тен на обогрев. Не знаю. Сидений у меня подогрева нету. Ну вот так это все выглядит. Фары не запотевшие, все нормально. Так.
Я как-нибудь хочу посмотреть, что же они там поставили, уплотнения какие. Не знаю, будет ли видно через решеточку вот эту, либо надо будет снимать этот жабо, кажется, она называется. Неохота, конечно, но надо будет как-нибудь посмотреть, что это такое там вообще. Ну вот это, чтобы не дуло в ноги. Вот, ну, я, конечно, точно не могу сказать, но вот покатался я сегодня чуть-чуть, правда, и не такой уж и холод был на улице, но все равно мне понравилось, тепло в машине стало. Или мне так кажется просто, сам себя успокаиваю. На этом все. Спасибо, что посмотрели. Видео ни о чем. До новых встреч. Всем пока-пока.